объяснять, просто хочу. Хочу и точка. Люблю Харьков, это город, которому я посвятила гимн. Люблю КВН, это моя 14-летняя мечта, когда я была ребенком. Я мечтала играть в КВН, выходить на сцену, дурачиться. А самое главное, мне нравилось, насколько, какое это влияние было на зрителя, что происходило в это время в зале. Я была одной из тех, кто влюблялась в этих девчонок, мальчишек. Жизнь, любовь, молодость, вот что это. Это что-то потрясающее, невероятное. Потому жди меня, слабожанка, и я ищу тебя, моя команда.